Всем привет, дорогие друзья! Мы находимся сейчас на центральной набережной в городе Геленджике. У нас полным ходом прибавляются туристы. Пляжи начинают резко обустраивать, готовятся. Вода 23 градуса. Такого, мне кажется, не может быть, да? Конечно. 25 апреля, 27 градусов воздух, 23 градуса вода. Но мне кажется, что не может еще быть. Небольшие, не палаты. Но люди купаются, да, я видела. Но она не может быть. Да, не может быть. Полная движуха сегодня здесь вообще. Потому что сегодня второй теплый день. Прям такой добротно теплый день. Поэтому все начали шевелиться и все гулять. Мы пришли к следующему табло на пляже. Пляж Дельфин. Тут уже вода 13 градусов. Сейчас туда пойдем. Там будет 7 градусов. Потом минус 3. Нет, вода реально градусов 13. Очень холодно купаться. Я думаю, что сейчас, если только моржам. Да? Бассейн уже. Купаться можно в бассейне. Вот. Пляж 2К20. Как в этом году он называться будет, еще неизвестно. Только его начинают приводить в состояние для туристов. Волейбол играют. Вообще шикарно. Смотрите, сколько людей уже на пляже. Кто-то купается, кто-то загорает. Приезжайте тоже. Очень смешно, конечно. Следующий пляж и табло. Вода 0,0, как я вам и говорила. Посмотрим, что будет дальше. Ну вот, пожалуй, все видео. Показали просто, как меняется температура воды. И все. Мы гуляем сейчас по улице Крымской. Вечером будет очень много народу на набережной. Сейчас идем уже в сторону дома.